stop

ну, а я очень очень, сложно. очень сложно. И Библия, это та книга, которая сама на себя отвечает на все вопросы жизни. Если ты какой-то вопрос имеешь в жизни, ты можешь обратиться к этой книге. Если у тебя какие-то вопросы возникли, когда ты читаешь эту книгу, то тоже в этой же книге есть ответы. Представляешь, конечно, настоящая Библия, она с буквами. Сегодня я принесла особенную книгу, которой много-много про образом например книга библия это и молоток разбивающий сердце сегодня мы рассмотрим что такое книга библия как свет как лампочка бог обещает что библия есть свет для тебя твоей, твоих во всех во всех твоих сферах жизни тебе страшно когда темно скажи пожалуйста нет. а мы ну, закрываем да. глаза а нет, с закрытыми глазами 10, 10 тут, а если я выключу свет, и мы будем сидеть в темноте, на самом деле, если совсем-совсем темно и ты не так это здорово. Нет, ну да. А вот выглядит, она может стать светом для тебя, для твоей жизни. Представляешь, какая это радость? И когда ты слышишь, что ну вот радость, например. Я скуплялась в магазине и за меня мой чек кто-то оплатил. Это радость. Да. Да. Это такой маленький свет в, моё, в моей жизни. Да? Маленькая да, радость. Загрешил еще. и что? Ты достоин лишения, лишения славы Божьей. То есть вечной погибели жизни. Да. А Иисус решил твою проблему. Он тебе сделал свет в твоем пути. Как именно? Он оплатил твой чек. Твой чек, он достоин смерти написано, что ты согрешил, ты лишен славы Божьей. Ты человек, ты будешь вечность проводить без Бога, если твой чек Иисусом не оплаченный. Поэтому Иисус решил эту проблему. Он пришел на землю, он стал человеком, он не сделал ни одного греха, его распяли. Почему? Потому что ему все завидовали. Но это с фарисейской стороны, да, фарисеи завидовали. А с своей стороны, почему Иисус умер? Да потому, что, потому что он разобрался Твои лично, да? Давайте вспомним, что написано Иоанна 3.16, только так, чтобы свое имя каждый говорил. 3.4 Ибо так возлюбил Бог Отца, что отдал сына своего единородного. подсудимого родственника. Это был двоюродный племя, ну, племянник, его брата, сын, да, племянник. Привели племянника как того, который вор, как того, которого надо судить и посадить в тюрьму. Он был судья справедливый. Что он сделал? он судил, его. Засудил. Нет, он нет, он разобрался и засудил своего родственника. Засудил. Родственника засудил. Но когда прошло время, он вышли, они сюда, и он нет. сам заплатил назначенный штраф, назначенную сумму, чтобы освободить своего племянника. Как ты считаешь, племянник был свободен после заплаченного штрафа? Да. Нет. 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 А чем они мнения разделились? Давайте подумаем, если... Если я пришла в магазин, у меня есть чек, и мне заплатил Дима за мой чек. Димочка, приходите, родненькие, благослови Господь, приезжайте, мы вас просим. Через вторник с уроком, Добрый. хорошо? так пишите, чтобы я вам на через вторник. да. После Пасхи ты наш. Господи, спасибо, ты отвечаешь на мои молитвы. Благослови мне, дуже я Люди добрые, для меня нет ничего невозможного, я все могу самого-самого отъявленного разбойника я могу сделать, я умер за него, я заплатил за него, поэтому я могу его счет оплатить, я уже умер за него. И так реально в нашей жизни в 92 году была амнистия для пожизненно заключенных. Есть заключенные, которые на несколько лет только садятся в тюрьму. А есть такие суды, ну вот за воровство, что ты можешь или в тюрьму сесть, или заплатить денежку. Ну что там? Нет. Представляешь, в твоей жизни Иисус тоже заплатил за твой грех. Но есть условие. И это условие, когда я читала Иоанна 3.16, я пропустила эту фразу. Как, а, какое условие? Веряю. Молодец. И Во за... что надо верить? А? Верить. Верить. Важно верить. Во что верить? Спасение. спасение. От кого спасение? От Иисуса Христа. Иисус, как Он заплатил за твои грехи? Вер. Представь. Иисус любит тебя и ненавидя грех, любит тебя. Что Иисус Христос, Христос может спасти тебя. Пойми. А, пойми, хорошо. Но я хочу, чтобы вы запомнили. Поэтому так читаю. Хорошо, родненькие, пойми и запомни, что Иисус Христос, Он может спасти тебя. В любой ситуации. Иногда мы, может, помните, два воскресенья назад, два вторника назад мы рассматривали, помните, о той буре, страшной буре на море была. Да. Что Иисус в буре сделал? Он остановил, словами сказал, море утихнет. Утихнет. Иисус останавливает любые бури, любые беды. С тобой мы учили Псалом 45, стих 2. Псалом 42, стих 2. А без веры... Нет, ад. Бог нам прибежище. И сила скорой поможет ты это слышишь? Молодец, ты правильно запомнил. Ты чему подаю? Молодец. Слух заплатил за что? За нашу грехи. Точно. Хочу, чтобы ты запомнил стих из Библии. Она же я уже вам жизнь не доставляла. Ибо сын, сын Человеческий пришел взыскать. Взыскать. Взыскать и спасти погибших. Луки 19, 19, 19 сын 10. Сын Человеческий, кто это? Это Адам. Это, Адам Иисус, который сам Бог жил на небе, сотворил в том, все видимое и невидимое, вдруг 2024 года назад стал кем? Богом. Бог. А ну еще раз думаем. Бог с именем Иисус. Или туда. да. Мария, да, Мария, да, Мария, да. Мария, да, Мария да, до была? Дева Мария, которую да, вот да, Рождество мы празднуем. Рождество как-то праздновать. Это именно рождение Иисуса Христа. Это Бог стал человеком, пришел на землю. И в Библии Он назван в этом месте Сыном Человеческим. А слово «Ибо» что обозначает, Тимурчик? «Ибо». Ибо. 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 «Ибо». Потому Ибо. что, вот по-русски если сказать «потому что». Ибо. Потому что Сын Человеческий, потому что Иисус Христос, Он пришел сюда на землю. Зачем Он пришел? Цель Его прихода на землю. Спасибо! Заставить. Сначала видит, он видит твое сердечко, он знает твои мысли, Яночка, представляешь? Иисус знает твои мысли, он хочет, чтобы ты в своих мыслях пустила его, чтобы ты думала о Христе больше, чем о каких-то играх, о каких-то других моментах, чтобы ты о нем вспоминала. И когда в бедах что делала, тоже обращалась к нему. Итак, читаем три-четыре. Сын человеческий пришел из удар и спасибо. Луки. 90. Молодец. Сколько библии дни? 66. Молодец. Сколько в новом совете? Теперь кто скажет? Луки. Мы читаем с вами книгу Луки из Нового Света. Какая она по счету? 15 глава, в Луки, в 10 стихе. Но Луки, это какая по счёту? Луки. Луки. Правильно, сегодня мы с чем учились? Свет. В какой день Бог свет создал? Молодец. Вау, Иисус, спасибо, не зря уроки. Для Назара точно не зря. Я, ну хочу, чтобы ты хоть на один вопрос ответил. Ой, как тихо, Господи, спасибо. Это возможно, оказывается. Оказывается, вообще, все возможно. Очень легко, а ты что без задания? Наверное, Саша, не хочу. Ну как, надо? А, я неправильно. Ничего, еще не поздно. Ты поняла смысл? Ищем звездочка. <какрик> Эту буковку вносим сюда. Давай дальше. Мне кажется, я сейчас Вот такую снежинку ищем. Я уже все И, И пишут, просто. Висит. Ой, это наслаждение, когда Я дети пишут пишу что-то, когда что-то решается. А смотри, у тебя здесь что? Тебе же надо не самому ну, сочинить. Я так об этом сказала, сейчас все Я так как это Даже один древний, он не надо. А я вообще хороший человек, но один что я не могу Спасителя, буду на небе с ним навсегда. Верю в Иисуса Спасителя, буду на небе с ним навсегда. Навсегда только Назары и Соня будут, да? Такая гитара. Ой, молодец, да, вот это так тихо, просто тихонько. Тебя за то, что ты заботишься за нас, и сегодня напоминал за этот заплаченный чек, за наши грехи, что ты умер за нас. Иисус, благодарю тебя, и очень тебя прошу: вот эту веру, спасительную веру чтобы все из деток имели. Пожалуйста, проговорите их сердечком, чтобы они каждый захотели покаяться и жить с тобой. И прими благодарность за то, что сегодня у нас были гости такие хорошие. Благослови Димочку, чтобы он еще к нам мог попасть. И благослови деток, чтобы они тоже захотели с тобой дружить так же сильно, как ты этого ждешь. Благослови, пожалуйста, дома наши, чтобы мы там тоже славили тебя. И могли в следующий вторник вспомнить, что мы слышали от тебя, и рассказать, и получить 300-граммовые 300 шоколадки, чтобы мы читали дома Библии. Пожалуйста, помоги в этом. Я знаю, что это духовная война, и так сложно побеждать, но прошу тебя благословить деток, чтобы они захотели побеждать чтобы и Яночка захотела наконец-то вести себя по-другому. Твое долготерпение, оно так отличается от моего. Я очень благодарна, что ты меня учишь и через Яночку этому качеству терпеть. Спасибо за твою любовь, мой Бог. Благодарю тебя и прошу благословить каждого. Очень благодарна за новых ребят. Максимка вот с нами был, Каролинка. Вова, правда, ушел, и здесь Пашенька остался. Спасибо, благослови, чтобы детки приходили и на воскресную школу, и на клубы Майбутни, и слышали, приходя сюда о тебе, и захотели с тобой дружить. Спасибо, что ты наш Бог, живой Бог, и любящий нас Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.